Колокольный звон объединил мастеров древнего искусства со всей России. В Казанском соборе открылся фестиваль звонарного мастерства. А мечам продемонстрировали игру в московских, омских, ярославских и ростовских традициях. Непрерывное выступление виртуозов радовало слух прихожан на протяжении часа. Волшебное звучание церковного колокола невозможно спутать ни с чем. Он не поддается скупым определениям и четким характеристикам. Это слияние мастерства человека, инструмента и религии. Фестиваль в Омске собрал звонарей со всей России. Проводится он в первую очередь с целью популяризации колокольного звона как части музыкальной русской культуры для развития колокольного звона в городе и в области. Показательные выступления прошли в Казанском соборе. Лучшие звонари страны продемонстрировали свое мастерство, обменялись бесценным опытом. Ведь овладеть им дано не каждому. 16-тонный колокол. Вот здесь вот качание в одиночку этого языка, нагрузка, многие руки дрожат после этого, вываливаются оттуда. Бывает, владыку, когда ждешь целый час звонишь, тоже нагрузка соответственно. А вот 5-10 минут это никакого такого, небольшая нагрузка. Андрей по образованию программист. 6 лет назад он начал осваивать колокольное искусство и уже не смог остановиться. Так и совмещает основную работу с работой звонаря. Его колокольный звон в ярославских традициях, признается, без импровизации не обошлось. Импровизация, она присутствует всегда фактически. Потому что и настроения бывают разные, и праздники разные. Сложно бывает звон, который хочешь повторить, но сложный звон не сразу повторяется. В программу фестиваля включена и теоретическая часть – семинар о проблемах колокольного звона в городе и стране. Организаторы собираются укрепить позиции церковного искусства и совершенствовать мастерство колокольного звона. С каждым годом у нас становится все больше новых храмов, больше колоколен, и наша задача именно в том, чтобы все колокольни звучали красиво и профессионально. Время на миг остановилось. Подняв головы к колокольне, люди будто ждали чуда и ответа на давно волнующие вопросы. Божественный вот этот звон колокольни, это же, представляете, как? Это, кажется, от этого и небо голубее, и солнце ярче светит, и душа, конечно, вся в радости. В будущем организаторы фестиваля собираются расширять его территориальные границы. Помимо звонарей из России планируется пригласить иностранных мастеров. Ксения Тоечкина, Ирина Апара, Анатолий Серов. Новости Пульс.